Какая удивительная рыболовная погода. Офигеть. Что творится, боюсь поворачиваться. Камера не настраивается, ледобура не видно. Жерлицы какие-то стоят. Офигеть. Где-то рыбак сидел еще. Фантастика. Вот такие чудеса приходится терпеть на рыбалке. Классно, есть что вспомнить. Только что было солнце. И вдруг туча такая пришла здоровенная. Летит. Короче, я маленький перекур.